собачки плавают дикие. У меня тут рогатка есть. Давай парочку. Да, принесет нам собачка. Ну, сапоги есть. А? Бахилы у меня есть. А, болото с бахилами? Ну, не хватит тебе твоих бахил. Там надо по самое горло. А эту тросы растянем все тросы. И будешь вытаскивать меня. А, Ну, выпотрошим, обсмалим. У меня горелка есть, обсмалим. замаринуем. А мы будем печь в этой глине. Глину, даже это не надо скупки. Глину завернуть, запечь. Вот. Потом эту глину отламываешь, она вместе с перьей и кожей. Все это слазит. Это долго придется вам, женщина. Ну, это вы, ну, пишет, но... Дело в том, что эти болотные утки, они воняют болотом. Их надо мариновать в чем-то, чтобы они не воняли. Камера стоит вон. Да? Ну, долго это стоит. Ага. Ну, а разрешили ехать, а нам нет. Что, нам направо надо? Нет, нам прямо. Ну, куда разрешили поворачивать? Направо разрешение. Ну, прямо. Один разрешили сюда, туда. Какие они шумные все. Сзади та зеленая фура, которая еще по Домском меня нервировала. С болота как раз тросом можно воду набирать и обмывать.